Я памятник себе воздвиг нерукотворный. К нему не зарастет народная тропа. Вознесся выше он головою непокорной Александрийского столпа. Слух обо мне пройдет по всей Руси великой, и долго буду тем любезен я народу, что чувства добрые я лиры пробуждал, что в мой жестокий век восславил я свободу. И милость к падшим призывал. Веленью Божию, о муза, будь послушна. Обида не страшась, не требуя венца. Хвалу и клевету приемли равнодушно. И не оспаривай глупца.